свет горит, а это всего лишь 3 часа дня. Вот так вот. Хорошо, что сегодня со мной еще одно. Я вот даже остановился, потому что идти, по-моему, бесполезно. Куда-либо прятаться бесполезно, потому что уже все равно не бежать особо тоже некуда, друзья. Когда ты находишься где-то в середине небольшого парка, сквера, то бежать бесполезно куда. Просто надо встать, наверное, наслаждаться такой непогодой. Заодно вам показать. Видите, что творится? Вот так вот. Вот видите, что происходит. И когда-то в центре события такой спалистый ветер, дождь. Обувь остается мокрой, друзья, ничто не поможет, никакая обувь. Ветер просто проливной, друзья, просто проливной. Я даже не знаю, камера, видео, наверное, может быть, не столько передает это, но нереально проливной дождь. Так что сегодня собрался поиграть в футбол, вот, друзья, по-видимому, на этом, наверное, все. Смотрите, видите, сколько воды. Вот так вот. Такой вот ураганный ветер. Сейчас попробуем найти место какое-нибудь, чтобы хоть немного спрятаться от этой непогоды. Так что, друзья, тропики действительно так. Таиланд. Наверное, рядом сегодня не стоял. Вы смотрите, сколько воды. Вот я иду, у меня кроссовки полные воды. Полной воды, смотрите, друзья, вот я иду, видите, по воде, как будто по озеру. Смотрите, что творится. Я уж не знаю, насколько Мосводоканал после этого пройдет аттестацию по такой воде. Вот такой вот, друзья, тропик в Москве. Вот так вот идешь и видишь, вы сами все видите, как говорится, в центре события. Сейчас 4 часа, точнее, наверное, полчетвертого, 15:30 дня. Ураган, как говорят, продолжение.